Это не компот и не лимонад, это твой новый любимый айсти. Сохрани и приготовь. Вот кипящую воду добавляем пучок мяты, сахара и сок одного лимона. Затем отправляем туда 2 апельсина, 1 лимон, 2 яблока и по желанию добавляем мед. Как только закипит, добавляем чай каркаде, обязательно после закипания. И бросаем 3 звездочки бадьяна. Доводим до кипения, закрываем крышку, даем немного настояться, остужаем. В графин кладем свежую дольку лимона, свежую мяту, наливаем чай и наслаждаемся. В отличие от компота, этот чай можно хранить дольше, и он всегда освежает.